Про девочку Пельшель и потерявшееся настроение. Девочка Пельшель – это маленькая пятилетняя девочка, которая живет во вполне обычной сказочной стране, в самой обыкновенной семье из 5 человек. Хотя никто, конечно, не решится при ней назвать ее маленькой. И по поводу обыкновенности тоже можно усомниться. По крайней мере, так считает сама Пельшель. Сегодняшний день начинался как всегда. Пельшель проснулась и прислушалась. Дом уже не спал. Она поняла это по шуршанию на кухне, потому что играли коты. По приглушенным звукам телевизора, видимо, мама уже проснулась. И по звукам бегущей воды в ванной, значит, ее суперчистюля сестра чистит зубы. Пельшель потянулась, зевнула во весь рот, ведь ее все равно никто не видит, и вскочила с кровати. Ей бы тоже по-хорошему нужно было пойти, почистить зубы, переодеть пижаму и, может быть, даже сделать зарядку, но сегодня был особенный день, суббота. Это значит, что можно долго валяться на диване, полдня ходить в пижаме, смотреть все, что захочется по телевизору и долго гулять на улице с мамой. В другие дни так не получалось. И поэтому Пельшель любила субботу. Впереди был еще один такой же день, воскресенье, но он был наполнен маминой суетой. У меня сегодня готовка, стирка, глажка, всем нужно вымыть головы, девочкам заплести косички, а еще у меня куча документов. Работу в доме делаю только я одна. Поэтому и остальные члены семьи тоже любили субботу. Пельшель стояла в своей комнате и размышляла. Воспользоваться тем, что сегодня суббота, и ничего не делать. Или все-таки сделать то, что делают обычно правильные девочки. Пельшель решила все-таки быть очень правильной девочкой даже в субботу. Возможно, именно потому, что сегодня этого от нее никто не требовал и не ждал. И поначалу все, конечно, так и было. Она сама заправила свою очень взрослую кровать и даже переоделась. Пельшель заглянула в ванную и увидела, что Дейти, ее старшая сестра, все еще там. «Доброе утро, Пепе», — сказала Дейти. Конечно, она сказала так не специально, просто во рту у нее была зубная паста. Однако Пельшель стала не по себе. «Как будто я маленькая», — недовольно подумала она. Но ведь Пельшель решила именно сегодня быть примерной девочкой, очень правильной. И поэтому она только мило улыбнулась и ответила сестре: «Доброе утро, Дейти». Затем она почистила зубы своей любимой клубничной пастой, и настроение у нее улучшилось. Мама позвала всех завтракать. За завтраком Пельшель очень хотелось, чтобы мама заметила, какая она теперь взрослая. Все делает без напоминаний. Но мама весело щебетала с папой, смеялась, варила себе в огромной металлической кружке со странным названием «Турка» свой любимый кофе, на взгляд Пельшель ужасно противный, и на нее не обращала никакого внимания. Ее братишка Вансельд был всецело увлечен обсуждением с Дейти предстоящего на будущей неделе похода в кинотеатр. Даже коты, сосиска и провод, были заняты совместным поглощением рыбы. Пельшель почувствовала себя необычайно одиноко, и ее настроение опять немного упало. Она решила развлечь себя сама, ведь все взрослые так делают. И достала из ящика стола трубочку для коктейлей. «Пель, милая, убери трубочку, пожалуйста. Ты же села завтракать, а не играть», — раздражающе вежливо попросила мама. У Пельшель как раз надулся ослепительно блестящий и здоровый пузырь в стакане с яблочным соком. Пельшель ничего не ответила, так как количество неприятных ощущений за одно утро начало подходить к критической точке. «Все точно сговорились сегодня портить мне день», — подумала она, но трубочку положила назад. Сказав вежливо, холодно, отстраненно, намекающе «Спасибо, мама, за вкусный завтрак», Пельшель поплелась в свою комнату, ожидая, что мама пойдет за ней и спросит, что же случилось с ее веселой дочкой. Но никто не пришел. Пельшель попыталась поиграть в куклы, потом в компьютер, потом она порисовала, потом снова поиграла в куклы. Никто по-прежнему к ней не приходил. «Разве они не заметили, как мне грустно?» Пельшель прислушалась к звукам в квартире. Вот пробежал Вансельд.
Он играет с сосиской в догонялки. Кот-сосиска необычный. Во-первых, он совершенно лысый. Мама сказала, что это такая порода – сфинкс. Эти кошки могут часами застывать неподвижно, поэтому их так и назвали, как египетских каменных сфинксов. Неподвижным сосиску видели только спящего. Все остальное время он баловался, драл обои, мебель, задирал старого кота-полиглота и ел. Имя тоже появилось у кота не случайно. В детском возрасте он однажды умудрился украсть со стола сосиску и съесть ее полностью, хотя она была почти с него размером. Это при том, что за час до этого его покормили мясным фаршем. Так все узнали, что этот лысый кот очень любит сосиски. Мама была так напугана, что котенку станет плохо, что даже возила его к ветеринару. Но сосиска чувствовал себя отлично, а имя так и прижилось в семье, что настоящее уже никто не помнил. С Проглотом все было проще. Он жил у папы давно, еще до женитьбы на маме, и имя ему дал папа за выдающуюся любовь к еде. Проглот ел все подряд и всегда был готов поесть еще. Пельши снова прислушалась. Она услышала, как мама и папа смотрят телевизор, как Дейти болтает с подружкой по телефону, и никому нет до нее дела. «Я никому не нужна», — горестно подумала Пельши и решила, что раз так, то и ей никто не нужен. Она прекрасно обойдется без них. Пельши закрылась в своей комнате и легла на свою так старательно заправленную кровать. Помнется, и теперь уже никто не увидит, как ее красиво я заправила. Совсем как мама, подумала она. Ну и пусть, решила она, но почему-то стало еще обиднее. Пельши взяла с тумбочки одну из своих любимых книжек «Сказки Андерсена». Полистала, вспоминая по картинкам, сказку о девочке Эльзе и диких лебедях. Ей казалось, прошло много времени. Она и не заметила, как задремала. Пельши снился сон. Она с крыльями, как у огромного лебедя, и с такой же длинной шеей парит высоко-высоко в небе. А внизу кричат «Мама, папа, Вансельф и Дейти». Но она все сильнее взмахивает крыльями и улетает вместе со стаей диких лебедей. «Что случилось, Пель? Почему ты опять легла спать?» – спросил один самый большой и красивый лебедь. Он явно кого-то напоминал. Затем начал ее зачем-то тормошить. «Я же упаду!» – закричала Пельши и проснулась. Мама сидела рядом с ней на кровати и тревожно смотрела на нее. «Что у вас тут происходит?» – спросил папа. «Кто это так кричит?» Мама ответила, что кричала-то Пельши, и ей приснился, видимо, страшный сон. А вот почему она спит утром, неизвестно. И мама вновь тревожно так посмотрела на Пельши. «Ты не заболела, малышка?» – ласково спросил папа. Однако для Пельши это было последней каплей. «Я не заболела, ничего мне не надо, отстаньте все от меня!» Она отвернулась к стене лицом и свернулась калачиком. «Нет, мы не уйдем. Мы любим тебя и хотим знать, что с тобой приключилось. И где ты умудрилась потерять настроение в наш любимый день?» Сказала строго ласково мама. Пельши повернулась назад. «Как это потеряла? Разве так бывает?» – удивилась она. «Мама, разве можно потерять настроение?» «Ну, конечно, можно. Это происходит тогда, когда человеку кажется, что все его забыли, что он никому не нужен и никто его не замечает». «Ну, точно как у меня», – подумала Пельши. «А что же тогда нужно делать?» – спросила она. «Искать, конечно», – ответила мама. «Только есть одно непременное условие для успешного поиска», – добавила мама совершенно загадочно и замолчала. Вот всегда она так. То щебечет без перерыва, то на самом важном месте вдруг многозначительно замолчит и ждет. Папа говорит, что это мама делает для усиления эффекта, и что в маме погибла великая актриса. Как актриса могла погибнуть в маме, Пельши было неясно, но то, что мама замолкала специально, она понимала прекрасно. «Так какое это условие?» – спросила нетерпеливая Пельши. «Искать мы должны его все вместе». И точно по команде в это самое время в комнату вбежали Дейти и Вансельф. «Что у вас тут случилось? Кто потерялся?» – весело спросил Вансельф, не поняв всей трагичности ситуации. «Пельши что-то потеряла?» – спросила Дейти. «Она так громко кричала?» «Да», – ответила мама, – «она потеряла свое настроение.
и мы собираемся отправиться на его поиски. «Ух ты, здорово, я тоже хочу!» – завопил Ван Сельд. «Я же лучший следопыт в этом городе!» Дейти только закатила насмешливо глаза к потолку, но ничего не сказала, заметив выразительный мамин взгляд. «Мы пойдем искать все вместе», — сказала Пельшель. «Да», — сказала мама. «Если хоть кто-нибудь откажется, то настроение может потеряться надолго». И она многозначительно посмотрела на папу. «Ну что ж, надо так надо. Всем марш одеваться. Мы начнем искать его на улице», — сказал папа. И вся семья стала собираться на улицу. Искать пропавшее настроение оказалось очень весело. Сначала все искали его в снегу. Папа объяснил, что для этого необходимо переворошить много снега на площадке, ведь она рядом с домом, и Пельшель могла вполне потерять его вчера вечером, когда гуляла там с мамой после садика. Было перекопано множество снежных сугробов и слеплен не один снеговик. Также пришлось поиграть в снежки. Вдруг настроение спряталось в где-нибудь снежном комочке. И когда все раскрасневшиеся и счастливые пришли домой, мама сообщила, что с вечера еще испекла для всех торт. Но так хитро спрятала его в холодильнике, что никто и не заметил. Это, впрочем, было неудивительно, ведь холодильник в этой семье был тоже необычный, очень узкий и чрезвычайно глубокий. Там могло затеряться все, что угодно, даже торт. И, конечно, если все сейчас пообедают и съедят хотя бы первое, то на десерт торт будет. Уговаривать долго не пришлось. Съели и первое, и даже немного второго, и торт. Торт оказался очень вкусный. И Пельшель съела целых 2 куска, очень удивив маму и папу. Вечером, когда были прочитаны 3 сказки для Пельшель, для Ван Сельфа и более взрослая для Дейти, Пельшель сказала маме, целуя ее на ночь: «Мам, давай завтра еще поищем настроение». «А что, солнышко, разве оно еще не нашлось?» — улыбнулась мама. «Ну, вдруг оно опять потеряется?» — улыбнулась в ответ Пельшель. «Конечно, родная, мы обязательно его поищем», — ответила мама и вновь поцеловала Пельшель. В эту ночь Пельшель снились необыкновенные сны. Она опять парила в облаках, как прекрасный лебедь. Но рядом с ней летели еще 4 больших белых лебедя. Вместе они пели песню о хорошем настроении. Пельшель полетела радостно и легко. А ведь это очень хорошо, потому что мама всегда говорит, когда дети летают во сне, они растут.